Этот российский захватчик попытался применить отчаянную тактику, начинить бронемашину взрывчаткой и отправить ее в самоубийственную атаку на украинские позиции. На кадрах видно, как водитель аккуратно направляет машину, а затем успевает выпрыгнуть в последний момент. Однако начиненная взрывчаткой техника далеко не прошла, всего несколько сотен метров, после чего прогремел мощный взрыв, что стало причиной. Скорее всего, она подорвалась на мине или получила прямое попадание из противотанкового оружия.